подготовил листовки. Написал: земля плоская. Земля плоская. И вот так каждый раз пишу. И вот так распространяю. Кто-то обратит внимание, зайдет в интернет, полистает, посмотрит. И поймут, что они живут под куполом. И наша земля плоская. И эти клоуны, актеры на МКС, которые ковыркаются на трассах, они триллиарды, миллиарды списывают из бюджета на лжекосмос, на полеты, на ракеты. А шариковые, лишнехромосомные, верят, что они живут на шаре. Земля плоская.